Говори, друг. Я всегда один. Конечно. Иснутора! Естественно. Коготь и клык. Пора на охоту. И верно. Конечно. Естественно. Ты снова помог Орде, Риксар. Я твой вечный должник. Но до начала битвы у меня есть к тебе еще одна просьба. Мы изготовили для нашей армии новое знамя с гербом Орды. Я хочу провести над ним шаманский ритуал. Но для этого мне кое-что нужно. Ты поможешь мне? Конечно, Трал. Почту за честь. С радостью. Придумано. Конечно. И верно. Взять их. Коготь и клык. Взять их. Здорово! Умный мысль! Хитро придумано! Говори! Что нас ждет? Пора на охоту! Конечно! Коготь и клык! Буду сделать! Здорово! Несомненно! Атаку! Умри достойно! В атаку! Он нас ждет?
Звери не лгут. Взять их! Бой! Коготь и клык! Буду сделать! Здорово! Всех убивать! Никого не щадить! Хитро придумано! Говори, друг. Учуял! Взять их! Коготь и клык! Естественно! И верно! Естественно. Я всегда один. Естественно. Что нас ждет? Я читаю следы. Бой! Конечно! Учуял! И верно. Коготь и клык. В бой. Буду сделать. Придумано! Буду сделать! Хитро придумано! Что нас ждет?
никого не щадить! Всех убивать! Черное копье! Всех убивать! Буду сделать! Чуял. Я всегда один. И верно. Естественно. Говори, друг. Конечно. Я всегда один. Отлично, Риксар. Я начинаю ритуал. Все готово. Риксар, я хочу, чтобы во время битвы знамя было в твоих руках. Нарекаю тебя знаменосцем Орды. Это большая честь для меня, великий вождь. Я с гордостью понесу это знамя в бой. Локтар Огар! Риксар, ты спас нас всех. Огры и минотавры, которых ты привел, могут решить исход битвы в нашу пользу. Армия Праудмура стоит лагерем к северу от нас. Разведчики сообщают, что адмирал собрал все свои силы. Вождь, человеки в наступление идти! Скоро здесь быть! Ждем с нетерпением. Мы приготовили для них несколько сюрпризов. Риксар, ты заслужил честь пролить первую кровь. Я буду держать оборону здесь, а ты поведешь войска в атаку на лагерь Праудмура. С удовольствием. Воины, настал день вашей славы! Вперед, минотавры! Вперед, огры! Сегодня вы будете сражаться в рядах Орды! Локтар Огар! Учуял. Верно. Я всегда один. Конечно. Звери не лгут. Пора на охоту. Говори, друг. Пора на охоту! Ну что? Немедленно! Я читаю следы. Что нас ждет? Естественно. Я читаю следы. И верно. Конечно.
убиваться! Здорово! Никого не щадить! Радость! Умри достойно! Письменного зора! Что нас ждет? Учуял! Конечно! Я всегда один. Естественно, я читаю следы. Коготь и клык. Здорово! Черное копье! Он умирать! Хитро придумано! Черное копье! Буду сделать! Пора на охоту! Конечно! Взять их! Естественно! Наш герой мертв! Смелее, мой юный друг! Исмонтора! Звери не лгут. Я прилетел. Напали. Я читаю следы. Охоту! И верно. Я прилетел. Пронес меня, мои предки. Враги напали на город наших союзников. Учуял. Что нас ждет? Нас атакуют. Я читаю следы. Солдаты клык. Здорово!
читаю следы. Умная мысль! Явился по твоему зову. Буря. Звери не лгут. Хитро придумано. Говори, друг. Звери не лгут. Охранят меня мои предки. Пора на охоту. Говори, друг. И верно. Я читаю следы. Учуял. Ого! Моя жизнь принадлежит Орде. Добавимся! Чуял.
естественно. Хитро придумано. Наш герой мертв. Умная мысль. Черное копье! Здорово! Всех убивать! Он умирать! Буду сделать! Черное копье! Приказ, я читаю следы. Что нас ждет? Не хватает маны. Всех убивать! Черное копье! Наш герой мертв. Наш герой мертв. Черное копье служит тебе. Звери повинуются мне. Убью! Пора на охоту! Конечно. Хозяин? К полету готов! Что нас ждет? Враги напали на город наших союзников. Естественно. Всегда один. В бой! Здорово! Не сумлю. О, какой клык! Буду сделать! Хитро придумано! И верно! Бой! Взять их! Коготь и клык! Я всегда один. Буду сделать! Хитро придумано! Наш герой мертв! Говори! Наш герой мертв! Взять их! Пора на охоту! Я тебя слушаю! Наш герой мертв! Звери повинуются мне! Естественно! К полету готов! Зул-Джин будет отмщен! Говори, друг. Моя жизнь принадлежит Орде. Я прилетел. Звери не лгут, а? Говори, друг. В бой! Пора на охоту! Коготь и клык!
придумано! Он умирать! Черное копье! Хитро придумано! Буду сделать! Он умирать! Нас ждет. Здорово! Нас атакуют! Всех убивать! Никого не щадить! Я читаю следы. Двери не лгут. Взять их. Нас атакуют. Говори, друг. Коготь и клык. Взять их. Черт возьми. Звери не лгут. В бой. Я это... слушаю. Не уйдешь. Кто нас ждет? Взять их. Стой. Че, командир? Говори, друг. С радостью враги напали на город наших союзников. Я всегда один. Коготь и клык. Враги напали на город наших союзников. Он умирать! Черное копье! Всех убивать! Он умирать! Здорово! Звери не лгут. Пора на охоту! Взять их! Нас атакуют! В бой! Взять их! Коготь и клык! Естественно, пора на охоту. Хитро придумано. Черное копье. Бой. Говори, друг. Тисну Тора. Умный мусор! Нас атакуют!
он умирать! Всех убивать! Наш герой мертв. Звери повинуются мне. Наш герой мертв. Звери не лгут. Кого убить? Наш герой мертв. Я читаю следы. Черное копье служит тебе. На охоту. И верно. Я всегда один. Ну чё уставился? Хранят меня мои предки! Убью! Я читаю следы. Учуял. Враги напали на город наших союзников. Что нас ждет? Напали на город наших союзников. Я всегда один. Естественно. Нас атакуют. Взять их. Коготь и клык. Взять их. Враги напали на город наших союзников. Я читаю следы. Учуял. Конечно. Атакуют. Что нас ждет? Враги напали на город наших союзников. Я читаю враги следы. Герой наших союзников. Нас атакуют. Звери не лгут. Коготь и клык. Говори, друг. Взять их! Бой! Что нас ждет? Взять их! Хитро придумано! Нас атакуют! Сын будет уничтожен! С радостью! Где враги? Растопчу! Говори, друг! Коготь и клык! Здорово! Он умирать! Я читаю следы! Что нужно? Он ждет! Взять их, наш герой мертв! Естественно. Коготь и клык. Нас атакуют. Ну что? Говори, друг. Взять их. Хитро придумано. Наш герой мертв. Нас атакуют. Я читаю следы. Я всегда один. Я враги? Что нужно? Нас атакуют. Смелее, мой юный друг. Иснутора! Союзников.
напали на город наших союзников. Зул'джин будет отмщен. Враги напали на город наших союзников. И верно. Чего прикажешь? К полету готов. Моя жизнь принадлежит Орде. Охранят меня мои предки. Я читаю следы. Буду сделать. Явился по твоему зову. Говори, друг. Естественно. Я видел это во сне. Вижу. Что нас ждет? Учуял. Земля дает. Звери не лгут. Говори, друг. Коготь и клык. Здорово! Вот оно что. Я читаю следы. Не сломан! Зачистят плаву! Буду сделать! Всех убивать! Никого не щадить! Я видел это во сне. Звери не лгут. Хитро придумано! Что тебя беспокоит? Кровь и ярость. Что нас ждет? В бой! Что случилось? Звери не лгут. Что тебя беспокоит? Что нас ждет? Я видел это во сне. Возвращайся не в землю. Взять их. Коготь и клык. Что случилось? Я читаю следы. В чем дело? Пора на охоту. Умная мысль. Я читаю следы. Естественно. Я видел это во сне. Как я и предвидел. Пора на охоту. И верно. Я всегда один. Говори, друг. Враги напали на город наших союзников. Взять их! Коготь и клык! Нас атакуют! Враги напали на город наших союзников! Учуял! Здорово! Буду сделать! Пора на охоту! Силами, силами,
Учуял. В бой. Нас атакуют. Хитро придумано. Никого не щадить. Черное копье. Он умирать. Здорово. Нас атакуют. Я всегда один. Я тихо. И верно. Коготь и клык. Будет отмечать. От меня мои предки. Умный мысль. Черное копье. Хитро придумано. Буду сделать. Всех убивать. Звери не лгут. Взять их. Учуял. Коготь и клык. И верно. Чему помочь? Нас на охоту. Взять их. В бой. Естественно. Да, вождь. Удар молота ждет. Коготь и клык. В бой. Нас атакуют. Чем могу помочь? Орда победит. Я читаю следы. Да. По твоему зову. Нас атакуют. На охоту. Коготь и клык. Здорово. И верно. Буду сделать. Говори, друг. В бой. Хитро придумано. Нас атакуют. Черное копье. Никого не щадить. Умный мысль. Естественно. Я читаю следы. Здорово! Черное копье! Нас атакуют! Что случилось? Говори, друг. Взять их. Буду сделать! Здорово! Умный мысль! Иснутора! Придумано. Конечно. Коготь и клык. Здорово. Умный мысль. Атакую. Земля дает мне силы, как я и предвидел. Я читаю следы. В бой. Я видел это во сне. Вот оно что. Чак-Тагалус. Что нас ждет? Коготь и клык.
Здорово! Всех убиваю! Что тебя беспокоит? Возвращайся в землю! Я читаю следы. Взять их! Говори, вождь! Что нас ждет? Только скажи! Звери не лгут! Ноготь и клык! Читаю следы. Что нужно? За Орду! Не проблема. Отряды стали. Звери не лгут. В бой. Я всегда один. Говори, друг. Взять их. Умный мусор! Всегда один. Коготь и клык. Что нас ждет? Буду сделать! Он умирает! Жин будет отмечен. Черное копье! Он умирает! Чего желает? Говори, друг. Естественно. Здорово! Взываем силами ветра земли. Звери не лгут. Взять их. Умный мусор! Черное копье! Я слышал зов. Пора на охоту! Буду сделать! Говори, друг! Коготь и клык! Здорово! Он умирает! Что нас ждет? Я читаю следы. Звери не лгут. Пора на охоту.
Я всегда один. Вам нужна моя помощь. Да! Я слышал зов. Достиг го. Немедленно. Получай! Бой! Да! Правильное решение. Звери не лгут. Ромка, великий вождь, мы выбили людей с материка. Но Праудмур жив. Вместе с остатками армии он укрылся на острове Тарамор. Не будем останавливаться на достигнутом. Пока адмирал Праудмур жив, он не оставит нас в покое. Мы должны продолжить наступление и взять Тарамор в осаду. Я молюсь за нашу бедную Джайну. Она не должна отвечать за грехи своего отца, но мы должны захватить эту крепость. Ее крепость. Великий вождь, наши войска готовы, но корабли адмирала Праудмура перекрыли все подходы к острову. Против их огневой мощи нам не устоять. Проклятие! Я должен был это предвидеть. Надо искать другой путь. Трал, Риксар, я пришла с миром. Вы должны верить мне. Я не замешана в том, что делает мой отец. Я не хотела всего этого. Я просто не знаю, как мне быть. Джайна, мы вместе сражались и вместе проливали кровь. Мы были верными союзниками. Но твой отец угрожает моему народу. У меня просто нет выбора. Я понимаю, Трал. Ты должен выполнить свой долг. На соседнем острове есть гоблинская верфь, на которой можно купить боевые корабли. Их будет достаточно, чтобы прорвать блокаду и добраться до Тарамора. Но прошу тебя, если сможешь, постарайся сохранить жизнь моим людям. Мой отец заставит их сражаться против тебя, но они... Это все, что у меня осталось. Пожалуйста, ради меня. Я сделаю все, что смогу. Даю слово. А теперь тебе нужно уходить. Скоро начнется битва. Наши войска готовы, Трал. Сейчас или никогда. Я верю в тебя, Риксар. Встретимся на Тараморе. Пора на охоту. Что нас ждет?